Вы на канале Креативный слой, и сегодня у нас декоративное покрытие для стен с объемной фактурой и золотыми сотами. Всем привет! Меня зовут Ксюша, и я мастер по нанесению декоративной штукатурки. В этом видео я вам покажу, как можно сделать декоративную штукатурку с элементами геометрии, используя обычный плиточный клей. Первый этап – это подготовка основы. Я уже закрыла все, что можно испачкать, пленкой, малярным скотчем. Для грунтования поверхности нам потребуется вододиспрессионная краска бежевого цвета. Бежевый цвет для краски выбран не случайно. Он послужит фоном под золотую краску, так как она имеет не очень высокую укрывистость. И благодаря фону не будет так сильно просвечивать. И не потребуется наносить 3-4 слоя. Водоэмульсионная краска нанесена. Теперь будем ждать ее полного высыхания. Тем временем сделаем шаблон для нашей геометрии. Берем лист А4, карандаш и чертим на нем круг. Вырезаем его и складываем пополам. И еще раз пополам. Теперь заворачиваем уголки, ориентируясь по линии продольного изгиба. И не забываем, что в космической геометрии Лобачевского две параллельные прямые когда-нибудь пересекутся. Это важно. Далее маркером размечаем на окружности точки в местах изгибов бумаги. И советской линейкой объединяем пролетариев всех стран. Остается только вырезать наш шестиугольник и перенести его на лист тонкого пластика. Тем временем, пока мы делали наш трафарет, поверхность высохла. Теперь можно приступить ко второму этапу, к нанесению золотистой краски. Набираем на валик материал и начинаем красить. Стараемся наносить разнонаправленными движениями, чтобы не было четких проходов от валика. И за счет того, что у нас основа прокрашена, не видно никаких просветов. Я закончила наносить золотистую краску. Теперь нужно будет подождать ее полного высыхания. Желательно это сделать в течение суток, чтобы в дальнейшем при отклеивании скотч не оторвался вместе с краской. Прошло чуть больше суток, наша краска высохла. Теперь берем трафарет и малярный скотч и начинаем размечать рисунок. Для начала в центре стены приклеиваем основную линию. От нее клеим трафарет по центру.
Вот таким вот образом. Дальше по контуру малярным скотчем обклеиваем шестиугольник. Вот так. Первый шестиугольник готов. Теперь отрезаем лишку скотча. Делаем это хорошо заточенным ножом. Я закончила размечать наши соты. Далее я покрашу золотистой краской малярный скотч, чтобы получить более ровный контур рисунка. Берем кисточку и прокрашиваем по малярному скотчу. Это нужно для того, чтобы он, во-первых, приклеился, во-вторых, под него краска затекла. Вот такими быстрыми движениями прокрашиваем всю поверхность. Я закончила прокрашивать малярный скотч. Теперь нужно будет сделать смесь из плиточного клея и заклировать его в нужный цвет. При подготовке смеси я сначала добавила пигмент в воду, а потом засыпала сухой клей. Наносить этот раствор я буду кельмой и шпателем, и также потребуется пластиковая терка. Шпателем набираем небольшое количество плиточного клея на кельму и приступаем к нанесению. Я нанесла клей на всю поверхность равномерным слоем, где-то в миллиметр. То есть толщина не очень большая. Дальше я беру такую терку пластиковую и с помощью нее буду делать рисунок. Вот такие круговыми движениями создаем рисунок. Постепенно добавляем материал. Такими легкими круговыми движениями набираем рисунок. Не нужно сильно давить на инструмент. Слегка прикоснулись и плавно растягиваем. Плиточный клей тянется за кельмой.
Я закончила наносить фактурный слой, теперь нужно будет оторвать малярный скотч и дождаться высыхания клея. Наш плиточный клей полностью высох, поверхность значительно посветлела. Теперь нужно будет ее покрыть сверху защитным слоем лака. Прокрашиваем лаком, валиком по верхушкам. Легкими движениями, особо не нажимая. Я залакировала всю поверхность, теперь нужно будет подождать, пока она высохнет. Потом я добавлю серебристый металлик, который подчеркнет нашу фактуру. Теперь набираем на губку небольшое количество металлика. Делать это лучше на какой-либо палитре. В качестве нее я буду использовать наш пластиковый шестиугольник. Начинаем прокрашивать верхушки легкими движениями. Это финальный этап, и торопиться тут не нужно. Главное не прокрасить золотые линии и углубления фактуры. Наносите эмаль равномерно по всем верхушкам. Финишный слой нанесен. Теперь можно оторвать малярный скотч с краев образца и полюбоваться финишным результатом. Смотрится здорово. Декоративная штукатурка с таким геометрическим рисунком выглядит очень необычно. Этот вариант хорошо подойдет для создания акцентной стены, особенно если на полу плитка с похожей геометрией. Золотые соты отлично сочетаются с глянцевыми вершинами фактурного слоя. Прямые линии геометрии и хаотичная структура штукатурки гармонично сливаются в общей композиции. Металлизированный глянец вершин фактурного слоя добавляет поверхности глубину и объем. Из обычного плиточного клея и простой штукатурки, смешанной со шпаклевкой, можно создавать очень интересные образцы декоративной штукатурки. Возможность придать материалу любой цвет и огромная вариативность создаваемых фактур дарит нам широчайшее поле для творчества. Геометрия линий может быть практически любой. Это позволяет обыгрывать особенности дизайна отдельно взятых помещений и делать интересные переходы между ними. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Это поможет развитию моего творчества, и большее количество людей увидит это видео. Всем удачи и до новых встреч на канале Креативный слой.